اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. صابرا في العلم صبرا حتى سموه صبور. Он чинил обувь и латал одежду. А также занимался делами своих жен. И разделывал вместе с ними мясо. Разделывал мясо, то есть помогал им по дому. Мужчины, обратите внимание на эти слова. Он услуживал своим женам, помогал им в домашних делах. Обратите на это внимание те, кто воображает, что мужественность заключается в том, чтобы не принимать участие в домашних делах, возложив все домашние заботы на плечи женщин. Наш разговор сейчас идет о господине всех мужей, о пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям. Асхабы спросили госпожу Айшу, каким он был дома. Ведь сахабы видели пророка, саллаллаху алейхи вассалям, величественным. Каким он был дома? Как вы вели себя с ним? Она сказала, он был как один из нас. Чинил обувь, латал одежду, подметал дом, помогал своим женам до тех пор, пока не наступало время молитвы. Когда же наступало время молитвы, он как будто не знал нас, а мы не знали его. Однако, что вы думаете по поводу того, что было до этого? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, «Лучший из вас тот, кто лучше всех заботится о своей семье». И далее пророк, алейхиссаляту вассалям, говорил, «Я лучше всех вас отношусь к своей семье». Следовательно, мы должны сделать вывод. Тот, кто плохо относится к своей жене, никогда не станет верующим с полноценным иманом. Запомните эти слова. Тот, кто подавляет свою жену, полагая, что тем самым воспитывает семью и доказывает, что он здесь главный и что он здесь мужчина, у него огромная проблема, но не со своей женой, а со своим иманом. In the house and thinks that that's a manifestation of manhood, it's not a problem with his wife, it's a problem with something bigger than his wife. С иманом, с полнотой имана. Проблема с мировоззрением. Может быть, вы хотите более явный пример? Он есть. Тобою будет недоволен посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Наша проблема в том, что обычаи джахилии, с которыми мы пришли из наших стран, перемешались у нас с религией. Иногда мы думаем, что это часть религии. Мы оправдываем себя в притеснении женщин в наших домах, говоря, мужчины главнее женщин.
our dealings with our women in the house by reading the Quranic verse. The men are the guardians and protectors of women. До сих пор здесь, в Лондоне, в Британии, во многих домах мусульмане бьют женщин. Here in London, there are many homes where women are physically abused. This is not И это происходит в домах мусульман. Muslim houses. Это большая проблема. This is a problem. Не играйте с Кораном, где говорится «бейте их» или «мужчины руководители женщин». Это очень опасная игра с религией. Поэтому я утверждаю, что у вас проблема с иманом, потому что тот, кто оправдывает свою низменную гордость во взаимодействии с людьми, свое высокомерие во взаимодействии с женой только потому, что у него есть некоторые полномочия, упомянутые в Коране, тот нарушает законы религии. Men are guardian protectors of women, or the verse of adultery, then this is playing around and manipulating the verses of Quran, and this indicates a much bigger problem than what you think you have. Нам пора задуматься. We have to be forewarned. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, же сказал: «Лучший из вас тот, кто лучше относится к своей семье». Пророк, алейхиссаляту вассалям, не связывал критерии, по которым человека можно назвать лучшим, только с тем, что он совершает продолжительный тахаджуд, не с продолжительностью чтения Корана, не с количеством милостыни и количеством поклонения, не с количеством знаний, не связывал с заучиванием Корана. Он связал их с нашим отношением к женщине. Лучший из вас тот, кто лучше всех относится к своей семье, а я лучше всех вас отношусь к своей семье. Это закон. Эти наставления дошли до нас со времен пророка, алейхиссаляту вассалям.